Доброе время суток, друзья. Сегодня четверг, рыбный день. Вот почистил морковку, картошку, болгарский перец, лучок. Сейчас буду жарить. Это будет у меня на обед. Чайник тоже я уже поставил. Сейчас чайничек закипит. Начнем жарить. Ну а здесь я уже поймал с утра пораньше одну рыбешку, небольшой сазанчик. 3 кусочка пожарю, и мне будет капитальнейший обед. А на ужин, может, еще рыбка будет. Так что приятного аппетита всем, друзья. Хорошего дня, удачи, здоровья, мирного неба над головой.